Погодные условия, конечно, пипец. Вы идете вот так. Надо в натуре бежать сейчас, потому что если нас накроет... Дорогие друзья, это тот самый момент. Что-то на нас движется очень-очень страшное. И выключили, пожалуйста, камеру. Дорогие друзья, многим из вас интересно, наверное, с чем мы отправились в путешествие от Сочи до Владивостока. Первое время у нас был один рюкзак, 2 пледа, 2 полотенца, 1 ножик, немного тушенки, кильки и хлеба. Спали мы в лесах, в горах, в полях, спали мы на земле, на траве. За это время, то, что мы в пути, от Сочи до Ставрополя, мы успели повстречать собаку, которую мы дали прозвище Акула, которая разбудила нас в 5 утра. Выглядела она, знаете как? Она была такая, типа, если кто-то смотрел фильм «Чернобыль», то многие помнят, какая там была собака. Вот та была копия. Она есть у нас в инстаграме, фотография. Если кому-то интересно, вы можете посмотреть. Еще мы по пути повстречали в 2 часа ночи возле поселка Шаумяна медведя. Сквозь сон я услышал, что кто-то идет рядом и просто под ним ломаются ветки. Когда я проснулся, я быстро начал толкать Женьку, который просто замер, не двигался. Проезжала недалеко фура от трассы, это было метров 200, наверное, там мы и были. Метров 30-50 от нас проходил этот большой здоровый медведь. Вот, ребят, мы просто замерли. Нам очень повезло, что этот медведь нас не почувствовал. Даже не знаем, как так получилось. Вот. Но, если честно, мы чуть не обосрались. Да, Евгений? Поселок Зимовники, Ростовская область. Погодка нелетная. Потихоньку. Дождь, покажи. Потихоньку дождик начинается. Не знаю, догонит, тут нас нет. Будем надеяться, что мы сейчас от него убежим. После того, ребят, как мы добрались до города Ставрополя, до своего родного города, мы приобрели себе палатку, приобрели немного одежды, немного еды. И уже через день утром мы отправились в путь в Ростовскую область. Доходя до Сальска, наша подписчица, которая наблюдает за нами с самого Ставрополя, она как бы сделала очень приятные дела. Мы были очень благодарны ей. Она приобрела для нас через интернет-магазин 2 спальника. Что еще, Жень? Пауэрбанк. Пауэрбанк, еду и плюс коврик для палатки. Большое спасибо ей. Большое спасибо многим за вашу поддержку. Нам очень приятно, когда вы рядом с нами. Мы не считаем, что этот путь мы идем вдвоем. Мы считаем, что мы идем вместе с вами. И только благодаря вам у нас все это получается. Вот он, выход из Зимовников. Зимовники, прощайте. Да, Но мы еще вернемся. 98 году. Владимир, Елена. Очень В блокноте приятно. только вчера увидели. Да, откуда вы? А мы с Волгодонска, давай идем в дорогу. Волгодонска. Да, они мне писали с вашего блокнота, они хотели, чтобы мы туда пришли. Но мы в графике не укладываемся, и поэтому нам приходится идти сейчас. Так а что это? Принципиально как автостопом, да, получается? Нет, только пешком. Только пешком? Да. А то мы бы подвезли, но у нас там занято. Не, нам ни в коем случае нельзя. До Владивостока? Да. Нифига себе.
Посадить можно? Куда? Куда? На попутку куда, господа? Не, нельзя нам Просто мы в нельзя. этом году троих уже похоронили. Не, мы Вот. аккуратно. Не хочется, чтобы вы были следующие. Не переживайте, мы все знаем, нас уже, Поэтому лучше я вас посажу куда-нибудь на попутный транспорт, нам чтобы нельзя. вас подвезли. Нет, зачем, Господа, нам вы просто нельзя. своими блогами. И выключите, пожалуйста, камеру. Мы в этом году похоронили троих на нашей дороге, пешеходов. Я видел, как вы идете. Вы идете вот так. Тут эти вот, бля, сука, строят вентиляторы. А они шириной по 4 метра ездят, мужики. По 4 метра. А их возят каждый раз. И тут ты с веб-камерой. И он 4 метра, а еще сбоку вот тут от дороги. Не, ну я же ухожу, Телепается. я же ухожу. Мужики, никто из людей о безопасности не думает. Если бы вы задумались, бы ерундой бы не занимались. Это не ерунда. Это ерунда самая настоящая. Вот у кого-то получилось, допустим, работу хорошую найти, вот вы работаете, хорошая работа, а у нас такой Вы возможности считаете, не что я было. хорошая работа по 16-17 часов каждый день работаю, с непонятными двумя выходными, у которых не получается 2 раза в неделю, 2 раза в месяц может быть? Да, у нас тоже И считаете, что 38 тысяч рублей достойная зарплата или что? Ну, это да. Не? И собирать запчасти по дороге. Все говорят, что 50-60 Да. долларов. И я говорю, собирать запчасти по дороге нормально? За части людей. Ну да. Я когда вижу машину, я ухожу с дороги. Да вы смотрите в свою веб-камеру, когда идете. Оно вам нахрен ничего не надо, я же говорю. Вам только вот камера, а вы идете. Мужики реально веселого мало. Предельно туда аккуратно, мужики. Спасибо большое. Ну просто переживает, короче, мужик. Вот, дорогие друзья, чехол от палатки у нас. Как после бомбежки, как сказал Евгений. Молодец, зашивает. исправляем. Как хорошо, когда с собой берешь нитки. Помогают, не, Жень? Конечно. Красавчик, братишка. Справим сейчас. Но желательно чехол надо поменять. Ну, как будет возможность, тогда и поменяем. Сразу мы его поменяем. Дорогие друзья, это тот самый момент, когда твой друг хочет кушать, а магазин закрывается так, как уже вечер. Куцелаба на связи. Друзья, находимся мы в хуторе Гашун Зимовневского района Ростовской области. С населением чуть больше 1000 человек. Ах ты ссыкуха маленькая, а? Ростовская буренка, смотри на нее, а? Какие в Ростове буренки. Жень, Там- видал, там какие пока сиськи? нет. Пойдешь, подергаешь? Да я не доил никогда корову. Я не умею. А я, ребят, доил корову и не один раз. Много-много раз. Ну, может, ты на дорогу молочка нагонишь? На дорогу Нагонишь или молочка. надоишь там, да. Поселок Гашун. Первый раз я вот так башню вот такую вот вижу так рядом. Село Гашун. Чистый кайф. Коровки пасутся. Бычки резвятся. Лошади мурлыкают. А кролики, я промолчу. Класс. Плодятся. А кролики плодятся. Точно. Красиво сказано. Остановились мы, ребят, только для того, чтобы отдохнуть 15 минут. И отправимся дальше навстречу к мечтам. Повстречали мы местных жителей. Это точно. Ух ты какой. Тут никого не видно. Жень, с бычком ты один раз здоровался. Пойдешь с коровой здороваться? Не твоя очередь. Я боюсь, я не хочу. Она легается на насильно. Да ты посмотри на ее рога, она уже на нас так смотрит, как будто она сейчас побежит. Она еще и отвязана. Смотри, как она странно опять на нас смотрит. Всем доброе утро, друзья. Время начало 6-го. Проспали мы чуть-чуть, хотели встать 4 часа, спать хочется просто жестко. Погода, как видите, сегодня будет жара. Вот такие вот делишки, ребята. Находимся мы поселок
Дубовская, 3 километра от него где-то. Ночевали мы в палатке. Ночевали мы Всегда. вот в таких вот замечательных. Стерты наши ноги. Но мы будем идти. Не все так просто. Чё ты носками стучишь, как будто из «Ну погоди» рыбы об стол? Пыль сбиваю. Ты сбиваешь. Поселок Кравцово. Река Ерик. Время 5:47, друзья. Сейчас будем с этого моста Женьку кидать за рыбой. Че, Жень, как настроение? Да пока только просыпаешься и расхаживаешься. Тяжело по утрам вставать, когда спишь по 3 часа. Да, ребят, поспали мы сегодня часика 3-4. Не выспались. Да, вот это нифига себе река. Сейчас мы вам покажем. Ребята, это река Ерик. Как видно. Когда-то была. Жень, давай ныряй. Куда ныряй? Туда вниз. Прыгай давай. Вот такие собаки нас преследуют. Прям. Пойдем дальше. Там она может быть не одна. На алабая похожая. И тебе привет, и тебе привет. Жень, поговори на своем любимом языке. Не, я с такими не разговариваю. Го-го. Они нас заметили, брат. Здорово были, мужики, чё как сами? Как до Дубовского дойти, подскажете? Туда, да, все, спасибо, удачи. Денис у нас разговаривает на лошадином. А Женька на собачьем. От Сочи до Владивостока. Да. Не могли бы, может быть, за бордюр куда это самое. Камеру Нет. уберите, снимайте с не надо. Когда эти туры проходят, мы всегда Просто, ну да, спокойно. Даже нам уже каждый день говорят, но мы знаем. Спасибо, давайте. Спасибо. А я иду походкой дальнюю, дальнюю, дальнюю. А мне навстречу улыбаются, улыбаются. Здорово были, мужики. Как сами? Денис у нас любит общаться с круглорогатым скотом. Звони. Да, девушка, здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, у вас здесь гостиница, да? А кофе не делаете? 2 пешехода хотят очень кофе попить. Спасибо большое, ждем. Сделают? Здравствуйте. Здрасте. А у вас это, тут посидеть негде? Тише, тише, Женя. Не балуйся. Девушка, а вам переводом можно заплатить? Переводом можно? Только наличными? Последние наличности. Подделка банкнотов преследуется по закону. Девушка, а сколько отсюда до Котельникова? 40? Ты ее теперь не выпускаешь с рук, да? Ну ладно, мы еще вернемся, спасибо. А? Аккуратно смотрите, у нас, говорю, тут. А
А что здесь? А что здесь может быть? Полиция? Сейчас мы попьем кофе и дальше в путь. А теперь на Котельниково, братишка. Дубовская, друзья. Вот такой хороший мост. Как раз он бы нам пригодился для ночлега, но, увы, мы отсюда уходим. Друзья, во время нашего похода я похудел настолько сильно. На мне раньше эти джинсы просто не налазили. Я еле-еле пуговицу застегивал. Сейчас приходится экспериментировать. Так как ремня нету, приходится вот делать вот такие подвязки. Ты тоже похудел, мой друг? Не знаю, но у меня все на резинках, мне полегче. Да. А мне приходится останавливаться. Как ты думаешь, сколько килограмм ты сбросил? Килограмм 10. Возможно. Пройдем еще 40 километров, и мы обязательно взвесимся. Обязательно. Весили мы, ребят, по 69 килограмм, когда выходили из Сочи. Я думаю, килограмм 59 я сейчас вешу где-то так. Ну, Плюс-минус. посмотрим. Тушенкой тоже не наешься. Вообще не наешься. Идем мы все так же по Ростовской области. У нас тут дорога хорошая. Дорогу строят. Поток машин маленький. Идти очень удобно. Как будто для нас. Да. Единственный минус небольшой, то что жарко. Но дорога правда хорошая. Идется очень легко. А вот начинается препятствие. Да, только стоило сказать, что дорога хорошая. И пошли мы опять по полям. Ой, какой он горячий, Вась. Да, асфальт просто кипяток. Он такой у них аппарат воли. Асфальт Испарение какое. Да он шипит аж. Шипит, как будто трескается. Или это не надо, да? Куда идете, пацаны? На Владивосток. Владивосток. В Сочи идем. Я выгоню. Поработаем. А мы и снимаем. Говорит, нифига вы гоните, мужики. Давайте, мы сейчас перейдем, мужики. Воды у нас совсем немного. Еще идти 30 километров. Покажи, сколько у нас воды. Жарко. Хорошо в краю родном. Махни сеном и дерьмом. Дорогие друзья, мы покидаем Ростовскую область. Что-то на нас движется очень-очень страшное. Мы даже не представляем, что это сейчас будет. Но посмотрим, дорогие друзья. Пришли мы в Котельниковский район. Жека, надо бежать, сейчас нам пипец будет. Надо в натуре бежать сейчас, потому что если нас накроет, это будет, короче, нам хана. Да, друзья, походу влипли мы по полной. Ростовская область нас не хочет отпускать. И вот это вот все движется за нами. Не успели мы убежать. Стоило нам перейти границу с Ростовской области на Волгоградскую. Началась просто жопа. Вот такое у нас есть небольшое приспособление. Залазь. Вот это жопа, ребят. Ветер нас уносит. Погодные условия, конечно, пипец. Как мне взять его? Ну возьми это той рукой низ. Держи. Что ты не можешь? Давай. А мне что ты с меня его стянул? Держи камеру. Давай. Ты его не разобрал даже и что-то пытаешься сделать. Возьми двумя руками. О. Пошли. Дорогие друзья, вот такое у нас приспособление. Идет ливень. Жесткий ливень. Как бы сейчас не пошел град. Подними. Будет видно. Там
Ох, смотри, Ого. там. Да я не Женя, Град будет. держи мой рюкзак. Вот так вот, ребята, идем. Ребята, идет град с дождем. Но мы держимся. Ноги уже мокрые. Ноги насквозь мокрые. Мне приходится держать зубами, чтобы не... Бля. Вот, ребята, посмотрите, как падает град. Я не знаю, видно его, не видно. Я Но, думаю, видимо, видно. видно. Вот в таких погодных условиях нам приходится ходить, дорогие друзья. Дай бог, чтобы это сейчас быстро закончилось. Но это затяжной. Да, походу он надолго. Люди так проезжают, странно смотрят на нас. Не понимают, почему мы идем, зачем мы идем, как мы здесь оказались. Может быть, нам повезет, друзья. И дождь сейчас успокоится, но это вряд ли, конечно. Эта фура, она сейчас просто, походу, забрызгает. Давай, уходим левее. В самую грязь. Жека, улыбнись, братуха! Мы подходим к какой-то вывеске, ребят. Волгоград. Вижу первую цифру 1. Это уже радует, брат, это уже меньше 200. До Волгограда 190. И до Котельникова 15. Мы идем, друзья, как видите. Самое главное, знаете что? Это не сдаваться, друзья.